Приветствую вас, дамы и господа. Спустя бог знает сколько времени. А почему, собственно, времени? Да потому что учеба, художка, да и еврейская ленивая душа не позволяла дойти до такого дела. Так что время исправляться. В этом ролике мы с вами поговорим про такую клавиатуру, как AK5075S VIA. Пожалуй, одной из доступных и добротных баз, еще и с расширенными программными возможностями настроить под себя. Не будем тянуть кота за яйца и таки начну свое повествование. Ну и по традиции начнем обзор с распаковки. Поставляется вот в такой коробке с описанием возможностей и технических характеристик. Ну, все как и обычно. Встречать нас собственной базой в полиэтиленовой упаковке, мануалом, кабелем и комбо-пулером для переключателей и кейкапов соответственно. Ну а теперь можем полюбоваться над самой базой. Кто как, конечно, но на мой вкус смотрится добротно, что в черной, что в белой версии. Особенно, когда ты не являешься фанатом полупрозрачных досок, ну как, например, в этом Фикер ИК-75. Единственное, что бросается в глаза, так это полоски по бокам. А так, дизайн как дизайн, ничего особенного. Но раз затронули его, глянем и на раскладку. Решил взять классическую по современным меркам ANSI. Это у нас одноэтажный Enter, длинный левый, правый Shift. Для тех, кому это не по душе, всегда есть ISO. Далее в правом верхнем углу есть крутилка. Ну, да, крутилка как крутилка, по умолчанию регулирует громкость, тыкнешь по ней и в мьют звук отправишь. Переворачиваем доску и помимо ножек можем увидеть тундлер. В нем мы переключаем режимы работы под Windows или Mac. Что же насчет ножек? Здесь их всего 8. 4 на основании и 4 на раскладных. И позволяет немного приподнять клавиатуру. Без них держак хороший, сместить можно, но только если это делать специально. Хотя даже с ними сдвинуть тоже не так-то просто. Ну а перед предварительной сборкой я рассмотрю стабилизаторы. Фирменные аковские стабилизаторы череп типа с plate mount креплением. Ну, в стоке вполне нормально держится в пазах крепко, без anti-rattling мода, ну и бонусом смазано, но как будет вести себя на практике, покажет тайпинг. Еще приятный бонус, те, кто решится поэкспериментировать, вы можете поставить PCB-стабилизаторы, отверстия под них имеются. Про остальные составляющие расскажу по пути. Ну а пока автор пытается разобрать доску, которая держится на защелках, расскажу даже про базу. Продолжу тему с начинкой сплейта. Выполнены из поликарбоната, имеет флекс-каты, а переключатель держится на них плотно. Так что люфт несущественный и с выведенными площадками под гаскеты. И как вы уже догадались, держится этот бутерброд на гаскет маунт. По-русски кто забыл, система крепления на базе демпфирующих прокладок. Так что актуальность этой базы неплохо так поднимается. Прошаристые люди и без меня знают его преимущество, в отличие от тремаунта мирно спящей глухой деревушки. По поводу других плюшек имеется заводская версия PFO мода, тонкая как пленка подложка, которая накрывает плату и плюс между ней, и плейтом проведена толстая силиконовая прослойка. Да и на дне корпуса можно заметить, что здесь также задействовали силикон. Только используется в качестве шумоизоляции, и ее можно снять при желании, поставив, к примеру, автошумку, почему нет. Диод на плате здесь южный, так что никто не запрещает вам поставить кепки с череп-профилем. Ну а теперь можно как с переключателями определиться, так и с кейкапами. С первым произошло это довольно быстро. Gateron Milky Yellow Pro. Ибо идея пробовать их висела достаточно давно, но это первое. А второе, просто хочу их изучить. Ну это же база ядрен батон. А кепки взял, ну не самые дорогие XDA профили, плюс был набор с русской локализацией, кому надо.
По остальным модификациям расклад был такой. Переключатели. Пружины смазал GPL 105, а стемы направляющие BDZ-шкой. Спойлер, не лучшая идея. Стемы стабилизатора решил смазать BDZ-шкой также, а скобы смазал маликотом. Ну и плюс их отбалансировал. Потратил на эту рутину около 5 часов, и вот что вышло. И вот тут произошел эпик фейл. Первый раз, когда дорабатывал, вышло так, что у некоторых свечей было залипание, не очень приятно, а стабилизаторы на Enter и Backspace неохотно возвращались в исходное положение. Ну да ладно, решил я, ща пойду исправлять свое положение и в свободное время от занятий куплю ультразвуковую ванну с дистиллированной водой, разберу все переключатели вплоть до контактов, подготовлю ванночку, смешав со средством для мытья посуды и закину бутумхаузинги на 6,5 минут. И потом достал их сушиться, протер, проверил, после чего обратно закатом собрал, и результат стал гораздо лучше, залипания пропали. Мораль басни такова: не выебайтесь, не лезьте с БДЗшкой куда ни попадя, а главное, используйте правильные инструменты, что я потом и сделал. Соответственно, расклад у нас меняется, и финальный моддинг выглядит таким образом. По переключателям для стема за место БДЗшки решил использовать классику 205 Crytex Grade 0. По стабилизаторам за место маликота, который использовал для смазки скоб, БДЗшка, и 205 Grade 0 также для стема. Ну и помимо балансировки дополним Band Aid мода. Теперь послушаем в последний раз. Вот так-то уже лучше. Осталось пройтись по подсветке, софту и цене. Начну по возрастающему. SMD диоды. Светит всеми цветами радуги, и она довольно яркая. Плюс светится полоски по бокам, упомянуто ранее. Ну а главная фишка этой клавиатуры — это плата на базе KNK прошивки. Соответственно, поддерживается софт VIA. Это, пожалуй, чуть ли не единственная причина, почему взял эту базу, ибо она позволяет настраивать так, как тебе захочется. Причем ее устанавливать не надо, все это делается в браузере. Закинул JSON файл конфига, который можно взять с сайта, и приступать к настройке. Все изменения, разумеется, сохраняются в памяти. Помимо того, что мы можем просто перебиндить клавиши и роллер, можно настроить слои, а их у нас помимо нулевого до бишь основного 5. И подсветку тоже можем выбрать под себя, ну и все это тоже настраивается комбинациями клавиш. Напоследок, цена. Я недавно смотрел эту базу, и до сих пор можно купить за рублей так 5-5400, что довольно немного, если учесть, что это одна из добротных KNK-based клавиатур. И вот на такой ноте решил подвести итоги, ну и сделать определенные выводы. На мой взгляд, был довольно интересный опыт, хоть и прошел через свои же тупые ошибки в процессе разбора, но положительные эмоции остались, я наконец-то добился своей цели. А что же касается базы, то она получилась, на мой взгляд, довольно интересной, и я бы с радостью использовал в качестве полигона, чтобы тестить другие переключатели. Да и стабилизатор
стабилизаторы тоже, потому как она поддерживает PCB стабилизаторы. Ну и из плюсов как раз могу выделить, помимо того, что можно воткнуть screw-in стабилизаторы, неплохой дизайн. Ну, это, понятное дело, по моему субъективному мнению. Строение Gasket Mount, красочная RGB подсветка с южным диодом, плюс боковая. Ну и главный козырь — поддержка VIA, благодаря контроллеру с QMK прошивкой. Стоит ли она того? Решать исключительно вам. А моя лишь задача поблагодарить вас за просмотр. Ставьте лайки, пишите комментарии и всем удачных времени суток.